нас тоном земных и до звезд наша память и боль. Наша память и боль Холокост. 9 мая мы чествуем ветеранов, мы говорим о победе наших дедов, наших старцев, их сейчас мало осталось. Ну, проходит бессмертный полк во многих городах России с фотографиями людей, которые погибли. Но знаете, я ни разу не видел такого полка, который бы шел с фотографиями жертв Холокоста. А вот почему? Знаете, когда мы вот несем фотографии наших дедов, да, которые в Великой Отечественной войне погибли, ну там понятно, как бы, за что погибли, да? Или не погибли, да? Ну понятно, за что воевали. Или если погибли, да, как бы понятно, за что. А вот Холокост, 6 миллионов человек погибло. Здесь как бы много вопросов возникает. Действительно, а за что? И здесь как бы не хочется вот это вспоминать, потому что здесь победы-то не было, собственно. Здесь наоборот поражение. Здесь уничтожение просто. И много возникает вопросов, много чего непонятно. За что? Почему жестокости дано место? И, может быть, где Бог, да? Это рыжая пыль под ногами. Щебенка из костей, не осколки, покрытые ржой. Это может быть резвые ножки ребенка, что за белую бабочку гнался межой. Или ручки дитями тянется к маме, обнимая за шею, ласкается к ней. Или был этот щебень большими руками, что с любовью к груди прижимали детей. Этот пепел, который разносится с ветром, был глазами, смеялся и плакал порой. Был губами, улыбкою, музыкой, светом, поцелуями был этот пепел седой. Был сердцами, тревогою, радостью, мукой. Был мозгами, сплетением извилин живых, словно жизнь до конца, словно буква за буквой, точно белым по черному писано в них. Эти волосы, локоны, косы и прятки, что навалены мертвой косматой горой, кто-нибудь расплетал и взволнованно гладил, и сухими губами касался порой. Чистый трепет сердец, вдохновенные речи, золотые надежды, сияние глаз, крематория в страшных горящие печи. Лишь пепел остался от вас. Пролетая над проволокой колючей птицы, мягко касается краем крыла дикой розы, на диво багровые жгучие, что на этой кровавой земле расцвела. Боль, которой еще мое сердце не знало, превратилась в колючий соленый комок, и как пуля в гортани навеки застряла. Чтоб дышать я не смог, и забыть я не смог. Я тяжелый невиданный глаз поднимаю, и от неба его не могу отвести. Всем своим существом к человеку взываю, человеческий пепел сжимаю в горсти.